Так, ребят, все мои холодильники ретро, не забывайте, они 50-х, 60-х годов, могли у нас попасть в зараженные зоны. Каждый мой холодильник проходит проверку на заражение радиации. Все это проверяю, потому что это металл старый. Даже запчасти все проверяю. Вот видите, норма. Все везде проверено. Вот такой прибор, он не дешевый, соответственно, но для своих клиентов я это делаю и забочусь о вашем здоровье. Вот видите, полностью весь. Это ЗИС Москва, 55-й год, после реставрации, пройден еще на излучение радиации. Видите, все четко.